Всем привет, с вами Макс, Саня и Глеб. Привет. Привет, только там березка стоит. Короче, ребят, скажу сразу. Мы заблудились, мы в лесу бродим. Вот, если кто не верит, да, это лес. Тут елочки растут. Да, вот здесь елочки, кстати. Мне этот, как там, лед прилетел в воду. Ага. Мы вообще сюда тэпнулись, мы сказали, хотим в лес. У нас просто сюда И нам сказали, тэпнули. чпунь, и все, Да. мы тут. Вот, даже ледушку с собой. Это не кликбейт, я надеюсь. По елочкам. Это я? Ой, это я. Смотрите, березка стоит. Такая в елочках. Пошлите, ее мужи. Это ее мужья. Так, Елочка. Пошли отсюда, тут елочки. вот, короче. Ой, я выход нашел. О, Все, мы тут 300 короче, часов стой. ходили. Короче, ребят, это шутка. Это просто елки. Это Давай покажем. Смотрите. Это кликбейт, я пошутил, что это не кликбейт. Ну-ка покажем. Мы идем по снегу. Вот. Это кликбейт. Да. Вот. Давайте окажемся около вон той елочки. Поля мы здесь.